Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, гости, подписчики, всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, хорошие и добрые комментарии, за вашу поддержку моего канала. Земной вам поклон! Давайте сегодня сделаем отсыпочку на такую тему. Как пройдут для вас ближайшие 2-3 дня? Что ждет, что удивит, что порадует, ну и с чем придется столкнуться. Если тема интересна, присоединяйтесь, загадайте, пожалуйста, на себя и давайте посмотрим. Я убираю Назар, прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, мои хорошие, обратите внимание, у вас с левой стороны огромный гриб. Гриб — это деньги, это прибыль, это вот ресурсы. Но видите вот эту фигурочку, которая ручками так раз и прячет. Говорит, нет, нету денежки. Я припрячу эту денежку, я ее скрою. Не хочет, значит, эта фигурочка вам эти деньги давать. На работе начальник может не заплатить зарплату, задержать зарплату, там премию, аванс, да, и будет ссылаться, что денег нет. А на самом деле деньги есть. То же самое, у вас есть должник. Вы договорились, что человек вернет вам деньги в назначенный срок. У человека деньги есть, но человек будет дурочку из себя строить, да, и говорить: ой, нету, извини, не получилось, давай переиграем, давай перенесем. Ну, тут такие мошеннические действия. И то же самое для тех, кто в паре, в браке, в отношениях. Ваш любимый может раздобыть денежку. Да, опять же, зарплата, шабашки всякие, подзаработать. И он от вас будет эту денежку скрывать, да, ныкать от вас будет денежку. Но я же вас предупредила, да, песочек-то вам все рассказал, стойте на своем. Так и скажите: а я точно знаю, что деньги у тебя есть. Так что будь добр, ну-ка, давай, выдавай мне деньги и на семью, и на меня, и на еду, и на детей. Давай сюда денежку, на кассу, быстренько. То же самое начальнику скажите, либо своему должнику. Не дайте себя обмануть и не идите на поводу вот таких вот хитрецов, да, которые вот прячут от вас, значит, этот грибочек. Нет, грибочек вашим должен стать. Поэтому имейте в виду, денежку будут от вас ныкать. Дальше, с правой стороны, у вас тут месяц выходит. Это очень сильный знак. Месяц — это интуиция, месяц — это знаки, это вещи и сны, это подсказочки. Это, знаете, даже свои какие-то вот домыслы. Раскрытие тайн, раскрытие секретов, получение очень важной информации. Обращайте на все внимание, запоминайте свои сны. Не пропускайте ничего мимо ушей. Идут сильнейшие дни, когда можно и раскрыть тайны, раскрыть секреты, получить вот как искомое, да, получить ответы на все ваши вопросы. Дальше, мои милые, здесь у вас какой-то праздник души и тела. Уж не знаю, что это, но вижу, что вы будете очень довольны. Вы тут и наряды примеряете, и какие-то изменения в себе проводите. Мне нравится результат, и мне нравится ваше настроение. Кто-то из вас давно не посещал стилистов, да, давно не ходили, там, красоту не наводили, гардероб не обновляли. А тут смотрите, как все звезды сойдутся. И гриб этот себе заберете, да, потому что гриб у нас раньше идет. И на себя потратите, либо в себя вложите. Хорошее время вас ждет. Я так понимаю, что не одна пойдете, либо с дочкой пойдете, либо с подругой пойдете. Ну, оторветесь, получите максимум удовольствия, и себя выгуляете, и прокачаете себя, и довольны будете тем, как вы вложили деньги в себя, так назовем. Какой-то прямой шопинг, и развлечения, и прихорашивание, все у вас идет. Весело, активно, бодренько. Так, с левой стороны какие-то неприятные люди, какие-то злючие, противные, что-то тут фыркают, обсуждают, сплетничают, негативят, одним словом. Это могут быть родственники, это могут быть коллеги, это могут быть соседи.
Эти люди попытаются вас вовлечь в свое это негативящее, депрессирующее общество. Мои хорошие, бегите от этих людей, вам эти негативные эмоции категорически противопоказаны. Прям придумайте себе какую-нибудь отмазку, чтобы вы туда к ним не попали, чтобы вы этого негатива от них не хлебнули, как не заразились от них этим негативным настроением, состоянием. А у кого-то прям действительно в прямом смысле отыграется, что люди зараженные, болеющие, там, вирусующие, могут вас заразить, да, позвать к себе на какие-то сборы, посиделки, чаевания, и вы пойдете от них заразитесь каким-нибудь простудным вирусом. Не надо, не надо. Избегайте вот групп людей, вот там, где больше, раз, два, три, четыре, больше 5 человек. Вот избегайте категорически. Опять же, если вас будут втягивать в какие-то сговоры, заговоры, там, протестующие, бунтующие группы, тоже не ходите. И детей своих не пускайте, и мужа своего не пускайте, и там маму, папу, там, родственников тоже не пускайте. Они вот как, действительно, как больные, правда. Не пойми, чего хотят, от них один какой-то негатив идет и негативные последствия. Вот что мне не нравится. Избегайте. В общем, избегайте. Так, следующий момент. Здесь у меня женщина, как будто бы она сороконожка, да? Не сороконожка, сорокоручка. Одни руки у нее везде. Нужно все поделать, и все на ваши плечи, и вся ответственность на вас, и вы везде спешите, и вы прям на износ работаете. Мои хорошие, так нельзя. Надо себя жалеть, надо себя любить, надо себя уважать. Понятно, что кроме вас никто хорошо не сделает. Но, а если у вас, извините, ручки опустятся от усталости, что дальше будет? Послушайте, дайте вот разнарядку, да, вот близким, родным, в семье, да, пусть один посуду помоет, другой поубирает, третий там попылесосит, четвертый погладит. Делайте, давайте разнарядку, составляйте графики. На работе то же самое. Если коллеги у вас там разленились, если начальник начинает лютовать, так качайте свои права, ё-моё, что ж так на себя-то все взваливать. У вас прям риск надорваться, понимаете, это не очень хорошее состояние. Зачем вам это нужно? Женщина в рассвете сил и надрываться. Мои хорошие, знайте себе цену, не утомляйте себя. Больше, чем можете, не делайте. А лучше, знаете, делайте почаще там перерывчики на отдых, на расслабиться, на прийти в себя. Вот, берегите, пожалуйста, себя. Так, здесь вы с каким-то человеком будете обсуждать утраченные возможности, либо какие-то нереализованные шансы. Вспоминать будете свое, и человек с вами будет делиться. Значит, мои хорошие, тосковать, грустить не надо, сделайте лучше правильные выводы и со своего прошлого опыта, и с опыта этого человека. Не зря у вас этот разговор состоится, вы как на пороге какого-то очень важного решения для себя. Вот, прям вдумчиво, да, каждое слово фильтруйте, что он говорит, что вы там сами себе говорите, вспоминаете. Все это полезно было, да, это полезный опыт, который вы пережили. Решение, значит, как-то быстро нужно будет принимать, либо очень быстро реагировать на какую-то ситуацию. Для вас эта ситуация — это лошадка. Либо вы эту лошадку оседлаете и, как говорится, галопом вперед поскачете, либо эта лошадка вас легнет. Понимаете, и так может быть. Для кого эта ситуация? Для женщин. Женщин, которые хотели перемен, либо какой-то возможности. Вот вам прям как-то быстро нужно будет определиться, быстро нужно будет действовать и, конечно же, постараться эту лошадку оседлать. Кстати, лошадка и прямо может указывать на работу. Новая работа, новые возможности на работе. Может быть, даже какая-то подработка, либо работа сам на себя. Вот. Не бойтесь вы эту лошадку, поверьте, вы и опытная, и умелая, и талантливая. Вот. Бояться не надо. Главное, примите правильное решение и туда, вперед туда, где солнце всходит. Все получится. Дальше, мои милые. Здесь мужчина с очень важным разговором к вам зайдет. Зайдет как-то хитро. Вы сразу не поймете, к чему он клонит. А потом, как поймете, немножечко прибалдеете. Ведь таких серьезных вещей вы давно не обсуждали, либо в принципе никогда не обсуждали. А он такой прям настаивать начнет. Вот давай говори мне ответ. Вот как ты хочешь, да, либо как ты выберешь, либо как ты думаешь. Значит, девчонки, не стесняемся, потому что вижу, есть такие скромницы, которые вот, да мне ничего не надо, да, мне там не важно,
главное, чтобы ты там счастливый был, да, вот этого делать не надо. Говорите как есть, вот как вы хотите, либо как вы видите ваше совместное будущее, так и говорите. Вот, не скромничайте, поскромничайте, пожалеете. Сразу вам такое предупреждение. Так, мужчина второй раз спрашивать не будет. Вот поверьте, да, не будет. Поэтому надо правильно аргументировать и озвучивать свои мысли. Важно это. Так, следующий момент. Здесь телефон, переписка. У кого-то из девчонок, кто в паре, кто в браке, тут какой-то поклонник, шалун телефонный, интернетный образуется и будет вас дергать, отвлекать. Ну и развлекать, соответственно. Девчоночки, переписка, конечно, забавно, весело, интересно, но телефончик-то вы-то свой берегите. Либо пароль туда, либо не забудьте подтирать, потому что эту переписку может увидеть тот, кому она не предназначена. Хорошо, если кто-то из знакомых, да, там, либо родственников, а если муж. Понимаете, а потом еще будете 2 дня оправдываться, 3 дня как вымаливать прощение и со всеми неприятными последствиями. Не надо. Либо не надо, либо не забудьте о том, что надо пароль, либо все там стирать, подтирать. Вот этого не забудьте. Так. Здесь, кстати, кого-то кадрить начальник будет. Да. Либо мужчина, который гораздо старше, чем вы. Он прям, посмотрите, пристает к вам, прям это лезет к вам, за руки хватает, что-то вам обещает. Такие прям ухаживания, вы знаете, интересные. Ну, девчонки, кто у меня хотел каких-то поблажек, продвижений, повышений, вот это ваш шанс. Вот это ваш шанс. Мужчина в таком состоянии, он ради вас готов на что угодно. То же самое, ну, допустим, вы обратились, может быть, в какой-то орган, организацию, общаетесь с мужчиной, мужчине очень нравитесь, мужчина хочет там перед вами блеснуть. Вот, просите, не стесняйтесь, он для вас, он и не звезду с неба достанет. А потом уже ваше дело 10-е. Главное, что просьбу вашу исполнит, ну, а потом вы всегда успеете развернуться и скрыться в своем направлении. Прям такая возможность идет, сыграть на мужских чувствах. Мужчина прям воспылает к вам. Давно такого у вас в жизни не было. Ну, девчонки, свели с ума, да, очаровали мужика. Так, еще пожилой человек, родственник, может быть, мама ваша, может быть, папа, бабушка, дедушка, да, вот пожилой человек, прям возраст чувствуется, болеет, к сожалению, болеет, прям плохо себя может почувствовать. Но тут такая беда, что ваш пожилой человек еще тот партизан, да, либо не желает вас волновать, не хочет, чтобы вы переживали, там, дергать вас не хочет. Вы либо строго-настрого прикажите, что прям о всех там изменениях в состоянии здоровья вам докладывал, либо девочки, ну, какие-то проверочки устраивайте, да, потому что может поплохеть, а человек упустит драгоценное время, которое можно использовать для того, чтобы оказать помощь. Вот, может быть, даже следует к себе на пару дней взять пожилого родственника, прям чтобы под присмотром был. Да, такие моменты могут быть, к сожалению, мои хорошие. Но это возраст. Здесь вот как естественные причины ухудшения здоровья идут. Возраст. Обращайте внимание на пожилых родственников. Прям надо бдеть и стараться прямо день и ночь присматривать. Так, еще птица такая классная к вам прилетит с правой стороны. Огромная птица. Эта птица в крыльях что-то несет. Это не пустая птица, то есть это не пустое сообщение, либо не пустой разговор. Это разговор с последствиями, либо получение каких-то извещений, оповещений, документов, которые повлекут за собой очень приятные результаты и последствия именно для вас. Именно для вас. То есть, как я понимаю, это получение важных документов. Кто-то будет экзамены сдавать, да? То есть получение там, аттестата в будущем, получение там, водительской лицензии, получение паспорта, может быть, визы, может быть, какие-то вам одобрят, там, не знаю, билеты, что еще может быть, лицензии. Хорошие результаты эта птица дает. Но птица, честно, выстраданная. Ох, выстрадали, очень много усилий потратили, кто-то денег очень много заплатил, кто-то прям бесконечно вот ходил, добивался, но вот результат придет.
результат придет, а вы немножко как и уставшие, да, потому что очень много сил потратили. Но все равно будет приятно, и вашим, как говорится, злопыхателям будет завидно, что у вас вот получилось. Значит, о своих результатах не рассказывайте. Даже вот самым близким, да, в 2-3 словах скажите, в подробности не вдавайтесь. Ваши близкие, конечно, вас любят, но понимаете, они же ведь тоже там с кем-то общаются, могут, знаете, как запустить это сарафанное радио. До тех людей, кто вам завидует, информация может дойти. Так, еще здесь радостная новость у женщины, которая в паре, в браке. Смотрите, в чем заключается радостная новость. Это либо бывшая, либо мама, да, вашего супруга. Куда-то будет уезжать, причем как-то быстро. Быстро соберет вещички и будет уезжать. А вам прям аж приятно, а вам прям хорошо. Ну, потому что дергала, наверное, потому что доставала вас, наверное. Уедет, куда-то уедет. Не могу сказать, насколько и как далеко, но прям вижу, что вам будет приятно. Вы прям аж будете так ладоши потирать и говорить: ах, скорее бы, свободу попугаем. Так, человек, лев мне идет, либо по знаку зодиака лев, либо имя Лев, да? Есть же такое имя Лев. Этот человек очень яркую роль сыграет в вашей жизни. Честно, не могу сказать, что он сделает, либо как поступит, либо как там себя проявит. Но для вас это будет самое яркое впечатление, эмоциональное, приятное впечатление за последние, даже не знаю, наверное, месяца 2, а то и больше. Да? Давно так вас не удивляли мужчины, давно вы таких действий, поступков в свой адрес не видели. Вот прям очень красиво, очень ярко и незабываемо идет. Вы аж прям расцветете и забудете, да, про какие-то свои проблемки, про какие-то свои болячки, про какие-то свои неприятности. Впечатлитесь очень сильно. Так, здесь у меня женщина держит в руках попугая. С левой стороны. Ну, попугай обычно это нехороший знак, это знак повторений, знак каких-то заблуждений, повторений чужих заблуждений, чужих каких-то глупых слов, мыслей. Вот какая-то близкая вам женщина придет с какой-то ересью. Вы прям скажете: о, боже мой, какая муха тебя укусила, почему ты это повторяешь, да? С чего ты вообще это взяла? Немножко усомнитесь в ее умственных способностях и будете проводить очень непростую разъяснительную работу. В принципе, женщину вы это убедите, но, как говорится, осадочек останется. Да, такой момент вижу. Это может быть и дочка ваша, это может быть и подруга ваша, и мама ваша, да, но вот какой-то момент немножко неприятный есть. Значит, мои хорошие, не судите всех по себе. Вы человек уникальный, да, вы человек, который сам себе авторитет, у вас с логикой, с критическим мышлением все в порядке. То есть то, чем наделила вас матушка природа, не всем доступно. Если вы можете человеку помочь, объяснить, разъяснить, открыть, как говорится, глаза на истину, делайте, вам за это обязательно воздастся. Вы для этой женщины по итогу все-таки станете как светочем, как проводником. То есть, знаете, она еще больше к вам прилипнет и будет с вами советоваться по любому вопросу. Да, все у вас спрашивать, переспрашивать и нуждаться в ваших подсказках. Так, мои милые, на этом все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.